Нам нужно попасть на реальных первошей. Давай сюда инструмент. Ну что, коллега, готовы? Продолжаем операцию. Сидеть, салаги! Начинаем медосмотр. Значит так, балмуздаки, слушайте. Общага – это роддом. Вы беременные, а старшаки, то есть мы вдвоем, акушеры. Так что рожайте. С каждого по штуке до вечера. Тушьтесь, бесхребетные. Чё молчим, лапшоеды? Встали и ужужжали! Парни, вы, кажется, попутали. Вам лучше уйти. Очкарик, я не понял, у тебя что, голос появился? Чай, кофе? Врача! Мама. Айналайын қарағым